Сегодня День обороны права у споживцов. У этом году он проходит под девизом «За правы споживцов послуг мобильной связи». С какими проблемами частей за все утыкается Жихары Брешина, Катя Рына Страха. Каждый из нас – поживец. Усе мы, что набываем речи, корыстаемся розными послугами. И, конечно же, различиваем на то, что у на наши гроши отрываем якісний товар. На жаль, так отбывается не заусёды. Як показали пытание на улицах Бреста с порушением права у пожилцов, хотя бы раз в жизни сутыкается кожний человек. В последнее время, когда покупаешь детское питание, приходишь домой ну, в магазине, там может быть не обращаешь внимания и детское питание просто уже непригодно даже не по сроку действия а, ну, то есть крышечка может быть вздута, ну то есть было уже открыто и ребенку это уже просто не дашь. Недавно я купил диван, но не очень был доволен изготовлением я когда покупал много разговоров разговаривал на тему чтобы сделали красиво я даже был готов заплатить премиальный. Было один раз, но правда эта продукция не нашего производства была, украинского. В сухариках нашли просто кусок ножа. Каля 20 звонков поступает в в Брестскую областную организацию Товариства обороны с пожилцов. С початку года сюда извернулись за консультация больше за 500 человек. Основная причина изворотов – якость товаров, порушение терминов договоров помеж пожилцами и выканавцами берутся деньги, очень много денег берется, вперед стопроцентные предоплаты, а ничего не делается. Вот не далее, как на днях ко мне обратились потребители, в интересах которого мы уже выходили в суд, уже вынесено решение, но решение даже не исполняется. Потому что заведомо, зная, что не будет как бы, да, товары потребителю поставляется, продается, взял деньги, очень большую сумму, не только одного потребителя, а у нескольких потребителей. Да. В то же время имею в виду, что он будет ликвидироваться. Сейчас он в стадии ликвидации и хочет выйти сухим из воды. В Ростовчане все больше мкнутся, оборонят свои правы. Тому на специальную горячую линию Гарваканкама телефонуют часто. Пытания разные, Тыча цены сферы для бытового обслуговывания. Больше из их 60% выращаются на коры пожелца. пожилца. Однако сустракаются и выпадки, когда опошник категорично не прав, означают специалисты. Хотелось бы отметить э, активность потребителей, так сказать, не совсем добросовестных потребителей, которые, зачастую зная правила о том, что доброкачественный товар можно обменять в течение или вернуть в течение 14 дней, одевают одежду на один день, не снимая этикетки, даже так у нас умудряются. Либо это сумочка, либо еще какой-то товар, который просто приобретается для чаще всего обувь, мы приобретаем, потребители приобретают для наразового применения, а потом начинается вопрос с возвратом товара. памятаць, што неад'емная частка адносін пакупнік прадавец узаема паваага, Але ўзяць чэк праверыць тэрмін годнасці тавара і испытаць ліцэнзію на від дзейнасці не будзе лішнім.ё гэта прав вы спажыўцоў пра якія ніколі не варта забываць. Кацяра астрахакс александр сівіцкія абласныя навіны брест.